ты – часть пространства, мира, ты – планета, ты – сила неба, солнца и времен. Ты потерял себя в пространстве где-то и найден тьмою ей и очернен. И вот, подмены тайной не заметив, наивно ожидая всех даров, бессильны стали люди все на свете, не помня чувств божественных и слов. Огромно небо, не найдешь границы, в нем ветра, света, звезд и облаков, и мы вольны, как поднебесье птицы, лететь вперед или ждать земных кормов. Однажды ты поймешь, дай Бог, не поздно, что все пространство – это Бог и ты, что ждут внимания от тебя все звезды, и ты, творец божественной мечты. Взлетаем вверх, чтоб не идти по кругу, решений новых жизнь дает дары, и в вихрях взлета мы найдем друг друга, нам улыбнутся новые миры. И все, что было, станет нам наградой, и все, что будет, сможем мы понять. Пространство, вечность нам услышать надо, и все, что сердцу нужно, будет знать. Твори, мой сын, тебе все небо шепчет, люби, дитя, люби, тебе весь мир поет, когда идешь в пути, и ноша легче, когда не ждешь тебя. Сам Бог ведет.